Дело в том, что в тот день как раз то, что происходило, вообще непонятно, откуда взялись эти протоколы и все, потому что как раз э, вы себя вели нормально, адекватно, никого не трогали, то есть у нас как раз э, получается милиция трогала, то есть наносила ну, телесные повреждения, то есть сила, сила удерживала, да, то есть как бы, и, естественно, как бы мы на тот момент вообще были в шоке первый раз услышали о этих протоколах уже после, не знаю, мне вообще первый раз сказал даже адвокат моя Марина Захарова, что где-то в интернете есть такая информация, то есть я да, о них не то чтобы не знала, даже представления не имела, и мы сидели вот здесь вот сюда, втроем, то есть с моими свидетелями, то есть мы сидели, они тогда подошли, то есть мы сидели, ждали и телевидения, и все, то есть нам угу. ни один сотрудник милиции ни разу не подошел, даже чтобы предложить что-то подписать или сказать, что они там что-то составляли,